Следующий дефект, который требует внимания, это зазор между втулкой, в которую вставляется силовой сальник, и штоком рулевой рейки. От этого зазора зависит, будет ли она стучать на кочках или нет. То есть, когда вы едете по мелким неровностям, либо переезжаете через лежачий полицейский и слышите небольшой глухой стук в подвеске, это, скорее всего, очень большая степень вероятности, что зазор между втулкой и штоком большой, и когда машина качается, все это дело стучит. Шток имеет диаметр 22,00 мм. Измеряем его микрометром. Берем индикаторный нутромер и настраиваем его на этот диаметр. Ноль. Теперь берем втулка первая бэушная. Минус 12,13. Втулка вторая бэушная. Минус 10 сотых. Втулка третья бэушная. Минус 10 сотых. Четвертое. Это все бэушные втулки, которые, та же самая десятка. Это все те бэушные втулки, которые я поснимал с рулевых реек когда-то. А вот эта втулка новая. Она была у меня в ремкомплекте вот с таким названием. Но я ее не ставлю, потому что она очень сильно китайская. Но даже у новой не езженной втулки, китайской втулки не езженной, 0. То есть зазор вот здесь вот у китайской втулки будет минимальный. Но его даже скорее вообще не будет, она не ходит, ее надо немножко поправлять. А вот у этих втулок, которые были в эксплуатации и которые как бы нормальные, вот эта поверхность у них не очень убитая, у них зазоры по 10-12 мм. Это означает, что вал будет гулять относительно втулки на 0,05 мм и будет издавать нам стуки. Нам это неприемлемо. Эту втулку я ставить тоже не буду. Вариант первый. Изготовить такую же обойму втулку из полиацетали, либо капролона. В принципе, сейчас все современные втулки идут по этому, рейки идут по этому принципу. Там втулки у них пластиковые, либо капролоновые. Либо изготовить такую же новую из алюминия, из бронзы. Вот. Можно завтулить, то есть если ее посмотреть, если у нее не сильное биение, в станке зажать, расточить, ставить сюда втулку на какой-нибудь фиксатор герметик. Тут вариантов много. Но оставлять это дело просто так нельзя. Я изготовлю новую такую втулку из полиацетали.